Мои дети однозначно стали больше болеть в Америке. Во-первых, старший сын ходит в начальную школу и постоянно оттуда что-то приносит, потому что здесь ходить в школу с кашлем, насморком абсолютно нормально. Это не повод сидеть дома на больничном. А во-вторых, я даже не знала, что такое ротавирус. У младшего он без конца. Обычно у него была температура 2-3 дня под 40, а потом все ок. В этот раз его тошнило всю ночь, вся эта инфекция пришла в голову, и спустя неделю он кашляет, хрипит, и у него опять воспаление в ушах. Мы только месяц назад пропили антибиотики, и сейчас нам их опять прописывают, причем опять без пребиотиков. Предлагают поесть йогурт Активия с их содержанием, а еще там тонна сахара. Что я заметила, здесь не прописывают противовирусных. Если есть что лечить, сразу антибиотики. А у этих еще и запах убойный. Старший сказал, что пахнут они как подгузники. Как пить непонятно, но лечиться однозначно нужно.